Это я, Никита. Я у себя дома. Я был в магазине на даче. Поэтому ставьте лайк, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик. И будет финал Дэнс в моем телефоне падает. Ну, я, конечно, у себя дома, у меня спальня. Сейчас я вам покажу, как с нашего балкона, как сейчас построен. Вот. И надеюсь, ловля совсем. Ну, я крутой же. Я сейчас победу. Ну, ради. Я не такой, как все. Я только могу идти. А братик мой спит. А здесь Господь повидался стола. Пойдет. Вот смотрите. Это моя просто